На конкурс «Дети читают стихи» labyrinth.ru. Сидорова Юлия Александровна, 6 лет. Город Орел, Иван Сурку, стихотворение «Зима». Белый снег пушистый, в воздухе кружится, и на землю тихо падает ложится. Вот падает уже снегом, поле забелело, точно переною все его одело. Темный лес, что шапка принакрылся чудный, и заснул под ней крепко, непробудно. Божьи дни короткие, солнце светит мало, вот пришли морозцы, и зима настала.